Под паленым сеном, словно туманом, у дома дымится бак. Верностью служит тупой и странной, подобранных тощих собак, верностью дикой, болотной, дальней, схожей с этой землей, служит избушке, кухней и спальней, печкой, лампой, метлой. Из Витязя утром холеный мессия читает с планшета завет. Изменится скоро моя Россия, мол, к лучшему или нет. Хибари горбатый, хижинам маленьким, кручинится век аварье. В то время роскошные финские валенки столичные шьют кутюрье. Убитых землянок душа всех Иванов, потертая жизнью душа. Слеза протекающих ржавых кранов стоит 4 гроша. Русская грань, хоть казалась столь тонкой, но все же вместила в упряжку мир меж углом с чудотворной иконкой из советского знамя растяжку. Хутора на 3 дома, вросших по окна, в серый седой горизонт, землею забытой, землею болотной, идут на невидимый фронт. И если поедешь мимо, в окошко выгляни, восхитись, то домик обветший, как будто сторожка хранит предрассветную высь. То ходят в гражданскую, оприщенным строем 12, подобные стрелам. То эхо стрельбы несется над полем в память крестьянским расстрелам. Покуда стоят те кривые заваленки, ветшают, страдают, кренятся, носите спокойно старые валенки. Россия моя не изменится.